дети не знают войны. Войны я не видел, но знаю, как трудно. Народу пришлось и голод, и холод, и ужас. Все им испытать довелось. Пусть мирно живут на планете, пусть дети не знают войны. Пусть ярко солнышко светит. В небе праздничный салют. Фейерверки там и тут. Поздравляет вся страна славных ветеранов. А цветущая весна дарит им тюльпаны, дарит белую сирень. Что за славный майский день? Дедушкин портрет. Бабушка надела ордена. И сейчас красивая такая. День Победы празднует она, о войне великой вспоминает. Грустное у бабушки лицо. На столе солдатский треугольник. Дедушкина с фронта письмецо. Ей читать и нынче очень больно. Смотрим мы на дедушкин портрет и разводим ручками с братишкой. Ну какой? Какой же это дед? Он живет совсем еще мальчишка беды. Песни фронтовые, награды боевые, красные тюльпаны, встречи ветеранов. И салют в полнеба, огромный, как победа. 9 мая, в России цветет весна. Вот гремела давно война. И сегодня у братских могил вспомним те, кто нам жизнь про День Победы. Спать легли однажды дети, окна все затемнены, а проснулись на рассвете, в окнах свет и нет войны. Можно больше не прощаться, и на фронт не провожать, и налетов не бояться, и ночных тревог не ждать. Люди празднуют победу, весть летит во все концы, с фронта едут, едут, едут наши деды и отцы. Yeah!